Иран. Вы это не понимаете, я вам объясняю. 10 лет назад Израиль принял решение нанести удар по Ирану. И нанесут. Корабли американские уже двигаются к берегам Ирана. Вы это не видите. Пока вас это все 21 июня, балы, все хорошо, День Победы, это хорошо. После удара по Ирану начнется миллионы беженцев. И это крупнейшее государство, почти 80. Куда они пойдут? На север. Что мы сделаем? Закроем границу. И там начнется кровавая каша. Рухнет Азербайджан, Армения, Грузия. Недобитые в Сирии боевики уже стоят в Северный Афганистан, ждут сигнала ворваться в Среднюю Азию. Каждый день идет нарушение таджикско-афганской границы. Несколько пограничников таджикских погибают каждый день. Это кончится тем, что они ворвутся. И где это будет? Это будет все. В Средней Азии вся заполыхает. И опять беженцы куда? В Россию? Нет. Мы закроем границы. И тогда наш президент и американский сядут в Сочи и договорятся. Вместо Ялты будет Сочи. Мы на двоих разделим ситуацию в мире, чтобы не было этого мракобесия, насилия, террора. При этом цены на нефть взлетят $120 за баррель. Выигрывает только Россия. Китай проигрывает. У Китая начинается кризис, ибо дорогие цены на бензин и на нефть и на газ, и крушение китайской экономики. И вдвоем Трамп и Путин в Сочи договорятся. Только вдвоем, третий лишний, так сказать. Китай остается там далеко, у него будут свои проблемы. С исламскими боевиками займутся тоже определенные силы. Мы договоримся с Трампом. Ему далеко эти исламские боевики, а у нас под Богом и Средняя Азия, и Кавказ. Поэтому все решим.